дела. Мы сегодня пойдем на набережную, будем снимать влог новый. Мы приехали на море в Краснодарский край. Очень большое море, мы уже катались на катамаране, на таблетке и так далее. Здесь очень круто. И там есть шахматы, вырезанные из кустов. Я вам все это покажу. Мы уже вышли на побережье. У нас тут живут белки вот на этих соснах. Тут очень просто круто. Вот само море. Оно очень большое. Мы сейчас хотим выйти к шахматам и к Макдональдсу поесть. А потом мы еще хотим пойти на площадку. Там есть очень много всяких разных аттракционов. И мы потом пойдем на песчаный пляж. Я хочу сделать какую-нибудь посуду из ракушек. Там очень много их. Вот. Я их тут понабрала себе. Но я знаю, что у меня ничего не получится, потому что я рукожоп по жизни. Кто сказал. Мы здесь уже второй-третий день, как-то так. Вон там таблетка. Мы на ней уже катались. Вот тут алые паруса. А, соль плюс грей. Алые паруса, паруса. Люблю петь, но думаю, нет, не очень дается. Хотя за 5 лет можно было научиться. Да. Вот, тут у нас есть арки. Я хочу пройтись, вот они. Я должен пройтись перед ними. И в них тоже. Давайте, идемте. Вот. Здесь нереально круто. Тут везде вот такая чистота и такой ландшафт.